наших информационных партнеров, телеканалы Music Box, MTV, Музыка и мода и ТВЦ. Я хочу пригласить на сцену Элли и Эндрю. Добрый вечер, нас зовут Элли и Эндрю. Да, у нас дуэт музыкальный, мы вместе поем, выступаем и, кстати, виртуозно играем на аккордеоне. Это к Андрею. В каком жанре вы выступаете? Популярная музыка. То есть мы делаем каверы на известные мировые хиты и, конечно, пишем свои песни. Тоже в жанре поп-музыки. Которые уже успели побывать, попасть на одной из площадок в топ-чарт. Сердце сделало так, да нет дороги назад. Ночь на теплом асфальте тает, как шоколад. Сердце сделало так, в 2 шагах от луны. Это мы виноваты, что счастливые мы. Ярко-желтом, полупрозрачном платье ты танцуешь на высоких каблуках. Мы с тобою вместе и вино в бокалах, и не погаснет пламя любви в наших сердцах. Впереди у Сережи очень много концертов. 6 мая здесь в Кобзаре он выступает сольным концертом. 13 мая в «Небо на ладони» тоже будет сольный концерт. Дальше у нас тур по югу России. Майкоп, Кисловодск. Никому не верь, что ты один из многих. У тебя свой путь, выбирай дороги. Только одна жизнь, и она сейчас есть. Только одна жизнь, и она для нас. Тени снова тонут за окном рассвет. Больше нет сомнений, мне больше нет. Кто если не ты, а кто если не ты? Давай, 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 не жди. Зажигай. Давай, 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 давай. Отпускай. Давай, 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 давай. Лети. Давай, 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 давай. Раз, два, три. Давай, давай, давай. Саша, зажигай снаружи и внутри. Давай, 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 давай. Отпускай, пускай, заряжай мечты. Давай, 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 давай. Двигайся по ветру и лети. Давай, давай, давай. И живи сейчас на раз, два, три. Давай, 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 лети. Данис, скажите, пожалуйста, вы не планируете случайно какой-нибудь дуэт с Марком? Раскройте тайну. Слушай, ну вот на самом деле планируем. Но пусть это останется пока в секрете. Когда это выйдет, какая это песня будет, пока еще неизвестно. Мы пока еще в процессе выбора репертуара, который подойдет и мне, и Марку. Мы творческие люди, нас объединяют общие интересы, общие цели. Уважение, любовь – это самое главное для нас. Вот уважение, любовь. Да. Встречайте, на сцене открытия года Макаров! Женщина у окна, можно сойти с ума. Ангелы там вдали взяли бы, да помогли. Женщина у окна. Можно сойти с ума. Да, очень хорошая песня. Прям зацепляется. Да. Питер увидел Марка, ну, собственно, как и я. Мы с ним познакомились на его мероприятии, когда его была презентация его альбома. И вот на песня... второй день утром уже... И вот песня «Женщина у окна», она запомнилась больше всего. И мы на следующий день эту песню пели и гоняли в голове «Женщина у окна». А Питеру она прям вообще стала его самой Потому любимой. что это хорошая песня. Действительно хорошая песня. Да. И не просто так сегодняшний вечер называется «Женщина у окна». Не просто так. Обними меня, ты невесомость моя. Белым снегом в ладонях я таю, если ты обнимаешь меня. Незабываемое впечатление, это просто фантастический голос, голос божественный, голос ангела, который просто помогает жить дальше, верить в эту любовь и творить чудеса.
Елена Ветер! Почему сегодня концерт именно с Марком? Вы знаете, когда мы познакомились с Марком, познакомились мы на благотворительном вечере, и как-то мы так, наши души сошлись. Очень светлый, очень яркий, очень трудолюбивый. И я знаю, что он уже состоявшийся артист, но я знаю, что Марк добьется очень многого, потому что он в себя верит и цель видит. Елена Ветер! Марканов! Руки выше! Дышу. Я живу одним тобой. Ты пленила мою душу. Ты украл мне мой покой. Ты украла мой покой. Я букет из алых роз сотни раз тебе пошлю со словами на открытке I love you. Тобой дышу. Я живу одним тобой. Ты пленила мою душу. Ты украл мне мой